Новости с базара. Это я считаю ремонт ваших дорог, светофоров, газопроводов и прочих объектов, попивая лучший раф. Чиновница из Пыть-Яха записала видео своего рабочего процесса в кабинете. Недавно девушка поделилась с подписчиками особенностями своей работы. Записала ролик прямо из кабинета, где она томно кружится на стуле в красной юбке и попивает раф, пока подсчитывает ремонт наших дорог. Excel или калькулятора рядом с Екатериной не видно. В итоге отвечать за девушку пришлось мэру. Ставь лайк и подписывайся на канал, чтобы не пропустить самое главное.